Париж – один из самых романтичных городов мира. Здесь действительно какая-то особенная обстановка. Все пропитано любовью. Дай на гулять. Я тебя не слышала, я в наушниках. Всем привет! Мы сейчас пришли в магазин Le Dure, чтобы купить моему племяннику коробку конфет, потому что перед отъездом он ко мне подошел и попросил на 14 февраля привезти конфеты для девочки Саши, которые ему очень нравятся. Это было все сказано наедине, и, соответственно, он мне шепотом еще сказал, что мама мне сказала, что Париж — это город любви. Это подарок для Саши на 14 февраля, день влюбленных. Я надеюсь, ей очень понравится. Мы кладем его в красивый пакетик, и пакетик едет с нами в Москву. Итак, мы на Елисейских полях. Здесь очень много магазинов, много людей и много любви. Мы пришли к стене любви, и здесь написано «Я тебя люблю» на всех языках мира. Любовь. Любовь. Либо. Сидим. Любовь. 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 Классика жанра. Влюбленные пары приходят на Монмартр, к Сакрикеру и сидят на ступеньках. Найди свой символ любви. Вопрос. Только не что такое любовь. Именно это, ну пожалуйста. Ну. Любовь. Любовь — это доверие. Это уважение. Для меня любовь — это ощущение, что ты все-все можешь, и при этом тебя всегда поддержат. И у тебя есть внутренняя поддержка, ты сам себя поддерживаешь. И, например, если мы говорим о любви с другим человеком, что этот человек тоже тебя поддержит во всем. Любовь — это, наверное, для меня такие бабочки в животе, которые дают тебе энергию. И от этой энергии ты заряжаешься, ты можешь делать просто какие-то нереальные крутые вещи. И любовь, она разная, да, это любовь не только там к второй половинке, но любовь — это к работе, к жизни, к друзьям. С любви к себе начинается все. Если ты не любишь себя, то ты, наверное, не сможешь любить окружающих тебя людей. Любовь — это когда поет душа. Любовь — это имя моей бабушки. Любовь — это сердце всего. Что для тебя любовь? Я уже ответил на этот вопрос. Ничего не изменилось со вчерашнего дня. Любовь — это сложная материя. Что такое любовь? Без любви жизнь легче, но без нее нет смысла. Как красиво! A lot of people think Paris is love, don't they? It's like the city of love. Снимаешь? Да. Париж — это про любовь.